Всем привет! С вами вы на канале Картоник ТВ, и сегодня я вам покажу, как сделать мини-костерчик. Только не повторяйте этого дома, чтобы не спалить свою хату. Мне ничего не жалко. Для этого нам понадобится 4 спички, 4 маленького воска. Его можно достать везде, мне кажется. Мне его несложно было доставать, значит. Делаем так. Втыкаем в один восковой этот спичку. Вот так вот, чтобы она стояла. В другой делаем то же самое. Извините за шум на заднем плане, если вам слышно. Поставлю на паузу, и мы увидим через раз, два, три. Что ж, я тут, и теперь мне осталось зачеркнуть спичку. В общем, опять увидимся через раз, два. Я продолжаю, и загорается костер. Мини-костерчик горит дольше обычного. Ну, дольше обычной спички. Моя спичка уже вот на несколько минут так уже сгорела. Смотрим. Ну, зрелище классное. Из этот костер мы можем поджечь, ну, например, спичку. Он уже потухает, но горит он быстрее. Эти спички, они очень старые. Их уже нигде почти не найдешь. Ну, как обычно, слупок. Значит, вот что у меня сгорело. Они присоединились прямо друг к другу. Из-за этого они горели быстрее. Мне для вас хаты и не жалко. А воск я просто уберу. Он у меня даже немного подтаял. А мы увидим через раз, два, три. Все сгоревшие спички. Я их выкинул. И в следующий раз, может быть, я сниму лайфхаки. Или небольшие хитрости. Одну хитрость могу показать прямо сейчас. Как почистить клавиатуру с помощью обычного стикера. Чтобы он был большой. Значит, отрываем небольшую, один стикер. Загибаем. Так вот. Чтобы липкая сторона была загибнута. Так вот. Просто поставьте видео на небольшую паузу. Ой, то есть на немного помедленнее. И теперь чистим клавиатуру липкой стороной. Вот столько грязи. Просто я уже ее прочищивал. Ничего. Протрем еще немножко. В принципе, давайте, если бы мы загибаем еще раз. Уже и проводим. Вы можете удивиться, сколько там грязи. А я когда почистил клавиатуру, так что увидим через раз, два. Что ж, это я почистил пол клавиатуры. И вот столько грязи тут. Ну что ж, подписывайтесь на мой канал. И если вам понравилось видео, можете поставить лайк. Ну а с вами был Картоник. Всем